до головы и Я не мог сегодня быть головным шаманкой. Для меня это очень большая гордость и радость за то, что сегодня мы можем все вместе подчеркнуть единоточность. И, конечно же, одна из первых новостей, я думаю, что все мы ее ждали, о том, что мы сегодня

Спорт с ней на Если не дай бог, только вначале сбора там все или... во второй половине тоже. Вносит... естественно, надо будет делать замер. Читает. Я буду на Динамокиев, Андрей Динамокиев, в очереди Евгения Динамокиев, Сидошев Сергей Динамокиев, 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 Сергей Динамокиев, Тимошек Анатолий Кайрат, Провет Артем Чудар, Степаненко Тарас, Спасибо, Спасибо, Кучер Александр Шахтер, Сталин Андрей Шахтер, Шевчук Вячеслав Шахтер, Ковалев Женихов Шахтер, Малышев Максим Шахтер, Ракицкий Распал Шахтер, Федецкий Артем Геннадий Петровск, Ротан, Руслан Геннадий Петровск, Зазуля Роман Геннадий Петровск, Шахов Евгений Николай Дмитровск, Борис э, Бойко, Денис, Жиксяшка Левчина, Буткиевский Филипп, Заря Муганск, Шевченко, Никита Зря Муганск, Петриак Иванов, Для Луганск, Каменюка, Заря Муганск, Караваев, Александр Азаря, Карапянко, Евгений Севилья. Это еще раз придется значит, там коллеги как-то по... и значит, в резерве, значит, Иван Пардец, Чертой, Кукивцем, Артем, Термалика, Польша, Буярский, Виталий Демонатриев, Игорь Енко, Артем, Герой списка игроков я сегодня практически с вами вместе прочитал или услышал. Я не, не, должен влиять на то, кто будет играть в сборную. Но с другой стороны, я считаю, что сегодня э, вокруг сборной должно быть только сильнейшее, сильнейшее, и в том числе и для того, чтобы внутри коллектива было ощущение, что нет каких-то любимчиков или каких-то прокаженных, которых нельзя э, там, задействовать в играх в сборной. Должно быть принято решение тренерским штабом по играм, по состоянию, функциональному состоянию игроков, по моральному состоянию, психологическому состоянию игроков. Наверное, многие факторы там влияют на те или иные решения. Это еще раз компетенция тренерского штаба. Моя задача это создать максимальные условия этого. И тренировочные сборы, и наши партнеры, и э, любые другие сопутствующие для сборной решения, которые дадут возможность э, в команде иметь и боевой дух, и иметь э, для тренировочного штаба максимальный возможный набор игроков. К сожалению, в Украинском футболе сейчас мы не можем пропасться, что у нас есть два состава равноценных. И, к сожалению, для... я только могу себе представить, насколько сложно тренерскому штабу принимать те или иные решения. Спасибо.